Вот. Ну и дальше, так сказать, я думаю, что мы немножечко после этого введения перейдем к некоторым уже данным, так сказать, молекулярных исследований, тех, которые мы проводим, и тех, которые опубликованы в литературе, там буквально 3-4 слайда, так сказать, чтобы показать некоторые закономерности, которые мы дальше будем обсуждать, и как их пытаться применять в клинику. И главное, мне кажется, основная все-таки наша задача сегодня понять, почему все это работает не так хорошо, как мы хотим, и, так сказать, что мешает вот этой истории нормально развиться. Потому что ВНТ, бета-катениновый контроль, он как бы связан не только с побегом, да, из-под охраны, вот, но он, так сказать, определенные дальше накладывает, что ли, особенности такие. И когда этот путь активирован очень существенно, да, то это здорово спутывает все карты с морфологической точки зрения. Вот эта мысль, так сказать, тоже, я думаю, ее проиллюстрирую. Что, так сказать, получается глобально, если мы пытаемся, так сказать, посмотреть на геном колоректального рака? Это сложное изображение, которое в общем и целом оно иллюстрирует следующее, что мы можем, если мы пытаемся классифицировать опухоли, так сказать, делать какую-то молекулярную кластеризацию, то в целом мы увидим, что у нас есть колоректальные раки при таргетном секвенировании, не полногеномном или полноэкзомном, у которых мы физически видим мутацию APC, да, как ключевого такого инактивирующей мутации, это самые частые, это инактивирующая мутация APC, самая частая причина активации ВНТ-каскада, да, ВНТ-пути. Вот такая вот сложная фраза. Значит, но у нас будут и опухоли с APC физически дикого типа, где другие мутации в ВНТ-пути, так сказать, да, привели к тому же самому, в общем. Но формально, так сказать, мы увидим тех и тех в том или ином соотношении. Но если мы будем проводить кластеризацию по, так сказать, даже небольшой панели генов, там около 12 штук, то мы обнаружим, что мы можем получить очень четкие кластеры, которые будут различаться между собой прогностически, так сказать, клинически и так далее. Да? То есть молекулярная кластеризация рака кишки на основании генетических событий, она в принципе возможна. Конечно, у нас будут мусорные кластеры, вот как, например, вот этот шестой большой, да, с миграцией пациентов и так далее, и псевдомусорный кластер, вот как восьмой, но будут, если вот тут 10 кластеров мы взяли, остальные 8 будут очень четкие, некоторые вон прям вообще как точка, и, так сказать, это определенные биологические сущности, о которых мы дальше поговорим, сейчас я на этом останавливаться не буду. Ну и глобально, так сказать, конечно, если мы будем изучать роль отдельных мутаций, да, то иногда, так сказать, мы видим совершенно парадоксальные вещи. Ну вот, например, почему все-таки важна именно кластеризация? Почему нам нужно комбинировать мутации, смотреть коммутации, их взаимодействие? Потому что они, несомненно, влияют друг на друга. Вот обычно в нашем рутинном исследовании молекулярно-генетическом мы изучаем мутации КРАС, НРАС, БРАФ, микросателлитную нестабильность. Да? Ну, P53 мы обычно не смотрим, но мы можем посмотреть его иммуногистохимическим методом. Корреляция мутантного типа экспрессии с реальным молекулярным нарушением будет, в общем, неплохая, если делать это правильно. Но вот APC обычно мы не делаем. Мы не смотрим APC, да, в рутинной панели. Не смотрим того самого частого виновника. Да, самого частого. Мы его как-то не изучаем, мы его игнорируем. Который отключил ВНТ-зависимый путь. Вот что будет, если мы его не посмотрим? Вот у нас есть данные только по мутациям КРАС и, допустим, P53, так сказать, тем или иным способом. Вот посмотрите, вот у нас есть, значит, эту группу мы не знаем, она у нас all negative. Ну вот у нас есть, допустим, КРАС мутирован вот здесь, в общей когорте пациентов, и КРАС мутирован вот здесь. Если КРАС мутирован без APC самого непосредственно, когда какие-то другие минорные гены, активаторы ВНТ-пути, так сказать, мутированы, да, раскрыли вот возможность для побега, но как бы не APC, не главный игрок, то влияние мутации P53 колоссальное на прогноз течения этих опухолей. То есть, условно говоря, вот при нашем рутинном тестировании only КРАС, когда, вот чистый КРАС, так сказать, с коммутацией P, вот это будет синенькое, без P53. Относительно хороший прогноз.
когда как раз добавляется P53, прогноз резко ухудшается, это статистически достоверная история. А вот если бы мы смотрели APC, для нашего рутинного тестирования эти две опухоли будут одинаковые, эти две группы опухолей. Мы же APC не смотрим, и тут будет крас, и тут крас. Но вот если бы мы знали про APC, то мы бы понимали, что вот здесь уже добавление P53 в конце, это будет либо субклональное, либо какое-то позднее молекулярное нарушение уже в конце этого пути, и оно не приносит влияния на прогноз. Вот это очень важная история. Поэтому на самом деле контекст имеет значение, и геномный контекст имеет значение. То, что мы не смотрим APC, не позволяет нам по-настоящему раскрыть потенциал P53 тоже. Еще раз, вот смотри, значит, у нас есть колоректальный рак, который развивается в огромном количестве вследствие мутации P53. То есть у нас отключился онкосупрессор. Дальше, мутация APC ты сейчас говоришь. Да, мутация APC. Угу. Это очень частое событие, которое встречается в огромном проценте случаев. Ну, около 80, 60%. Да, и в основном это некие левая половина колоректального рака, чаще всего, которая встречается вообще в 80%. Ну или правая МСС тоже. Да, возьмем. Что такое левая половина рака толстой кишки? Это нисходящий отдел, это сигмовидная кишка и прямая. Нисходящая, ближе к сигме и в самой сигмовидной кишке мы очень часто видим рак толстой кишки. Это один из самых частых локализаций. И очень часто видим прямую кишку. Да? Прямая кишка вместе с ректосигмоидом это 40% всего колоректального рака. То есть у нас ободочная кишка это 60%, 40% это прямая, и только 20% это слепая, восходящая, поперечная, ободочная, правая половина. Да? То есть у нас очень получается интересно расположено развитие колоректального рака. Значит, 80% левая половина, из которых 40 и 40 это ободочка и прямая, и только 20 это правая. 20, 40, 40. Да. Вот грубо. Это очень грубо, можно там торговаться из-за процентов, но в целом грубо так. Значит, у нас APC, который привел к развитию полипа, и мы можем его иммуногистохимически, молекулярно генетически, мы можем... APC мы не можем, молекулярно генетически. Мы можем его посмотреть, он вырубился в 80% случаев. Да, где-то так. В 20% случаев вырубаются какие-то его партнеры по этому комплексу, да, где там 5 или 6 штук. Да, Аксин в основном, так сказать, и другие. Вырубаются его партнеры. Иногда в редких случаях вырубается парочку из них. Да. Но чаще вырубается какой-то один. Значит, вырубается APC, появляются неправильные клетки, потом развивается аденома. Вначале маленькая аденома, потом это полип. Такой уже настоящий полип. И вот на этом этапе, в начале, где маленькая аденома, потом полип, появляется уже онкодрайвер. Да. У нас выключен онкосупрессор, у нас ВНТ независимый путь канцерогенеза вследствие мутации APC как самого частого события, но 20 без APC партнеры. И здесь одним из самых частых онкодрайверов является мутация РАС. Да, мутация РАС. Там может быть КРАС в различных экзонах. Ну вот смотри, в левой половине в МСС КРАС 45%, вот в этой большой когорте, и НРАС там 4,5, в 10 раз меньше. Но тоже немало. Да. Вот это вот среди МСС, так сказать, по типу. Тут тоже, грубо говоря, половина всех опухолей. Да? То есть у нас есть активирующий. Активирующий РАС в половине опухолей. Половина опухолей. То есть это очень-очень большой процент. Да? Да. Значит, и дальше мы еще имеем дополнительную мутацию P53, которая, по всей видимости, развивается несколько позже. А мы знаем, что P53 такой универсальный озлитель почти всего. Да, он все озливает. Значит, у нас есть вначале вырубился один онкосупрессор, потом появился онкодрайвер. У нас начинает развиваться уже из аденомы аденокарцинома. И дальше может быть, а может не быть мутации P53. Да. И вот если мы видим, что весь путь прямо вот четенький APC, КРАС, P53,
Да, это вот это правое. Это правый график. Вот в этих. Это красная линия, в правом графике. Нет, сейчас смотри. Вот они. Вот APC крас P53, это красное. Ну, это же паршивая история. Паршивая история. Но если APC с красом без P53, история тоже паршивая. Тоже паршивая. А когда, так сказать, она как бы хорошая? Когда APC... Когда он развился на партнере. На партнере, на слабеньком партнере. И вот это те случаи, возможно, когда мы видим, что вроде хороший хромосомы есть, а он живет и живет. Когда как раз мутация, всегда понимаем, что это плохо, это агрессивно, это, в общем... А есть больные, которые живут хорошо и долго, и таким индолентным течением. Вот. Может быть, это они? Они. И мы их назвали онликрас, и дальше мы о них поговорим. Так вот, если мы видим у нас в генетике, так сказать, крас, да, и к нему прибавляется P53, вот озливает его. Да. Вот когда он ликрас, его P53 озливает. А если уже было APC, если она весь путь прошла, там уже P53 нечего добавлять. Она уже набрала все, что смогла. Уже онкосупрессоры на ранних этапах инактивировались, и P53 просто ничего не может добавить. Уже злее, не получится. Уже наплата, то есть злокачественность. P53 фиг его знает, злит он или не злит. Да. И когда мы не знаем APC, когда мы только видим крас, мы не можем сказать, мы вот в этой находимся или в этом, так сказать, группе. То есть P53 сыграет у этого пациента или нет. Поэтому, конечно, нам надо переходить к широким панелям НГС для того, чтобы мы видели всю палитру. Так сказать, уже частичные данные не дадут нам нормально категоризировать ни при каком способе кластеризации, молекулярной классификации. Она без ВНТ-пути не работает. Мы должны знать, каким образом он активирован, точнее. Да? То есть, какого из его супрессоров выбили. Какой из супрессоров ВНТ-пути выбили. И на самом деле, если мы посмотрим большие работы, вот эту в Nature 24 года, так сказать, работу, то они немножечко, у них кластеры другие, потому что мы-то смотрели только мутации, а они смотрели глобально все это дело. Да? Но что они увидели и что пересекается с нашими? Что у них были MSI, мы его оставляем за скобками. Молекулярный тип был, а вот дальше очень интересно. Значит, был полимераз эпсилон, это самый хороший, за скобками. Не классифицируемый, так сказать, за скобками. Да, он всего 1-2%, там 1% полимераз эпсилон. А вот дальше, что у нас есть? У них было 4 типа МСС, которые нас интересуют. Как они коррелируют с нашими историями? Значит, МСС с потерей гетерозиготности, отдельный вариант. И 2 МСС с удвоениями генома глобальными. Вот это те опухоли, у которых мутации P53. То есть вот это мутация P53, нужно удвоение генома. Это последствия мутации P53, это удвоение генома. Это вот эти. Они плохие, такой у них прогноз, так сказать, в общей куче. Да? Значит, этот МСС с потерей гетерозиготности тоже где-то здесь. А кто вот полимераз эпсилон самый лучший? А кто вот этот-то фиолетовый? А фиолетовый – это МСС геномно-стабильный. И вот если опухоли разделить на все МСС и МСС геномно-стабильные, то вот между ними, так сказать, грузовик залезает по прогнозу. Да? А кто вот эти? МСС геномно-стабильные. Да, эти люди. А это как раз и есть наши онли-крас без коммутации APC, P53 и так далее. Это вот эти. Либо all-негатив. Либо all-негатив без крас, да. И вот если, так сказать, мы вот эти данные положим на нашу, так сказать, классификацию по рутинным тестам, да, которая у нас получилась, то какая, так сказать, картина выходит? Картина выходит такая, что MSI мы оставляем за кадром, это группа с хорошим прогнозом, вот она синяя у нас. Кто, так сказать, дальше? Индолентные красомы, когда онли-крас без APC, грубо говоря, и P53, вот они рыженькие, так сказать, они достаточно хорошие. Дальше, индолентные, которые мы видим клинически как all-негатив, это у которых есть только мутация APC, но нет ничего больше. А вот крас не случился. А крас не случился. Онкодрайвер не произошел. То есть какие-то другие, там P3K, какие-то более слабые онкодрайверы. ВНТ, а APC вырубил, но крас не приобрел. Вот эти тоже индолентные. Вот мы их видим как all-негатив по нашей панели. Вот. Дальше, соответственно, а дальше есть более агрессивный. Кого мы видим агрессивный all-негатив в нашей при стандартном тестировании? Крас, НРАС, BRAF, MSI, да?
Вот агрессивный all negative кого? Это когда only P53. Это довольно странная группа, так сказать, когда мы вообще не видим, ну вот мутации APC, то есть какие-то минорные были его дублеры, не видим никаких драйверов, ни крас, ни NRAS, ни BRAF, никого. Но P53 отзлил, да, то есть, вероятно, там, может быть, был там фризит мутация, потом была мутация P3K, допустим, SMAT4, P50, ну, в общем, какой-то вот такой. Вот all negative наш агрессивный, и в принципе, если бы мы делали ИГХ P53, мы бы увидели его, потому что у нас будет дикий тип крас, NRAS, BRAF, МСС и P53 мутантный тип, так сказать, на ИГХ. Вот этого мы бы увидели. Дальше. APC плюс P53, то есть когда нет между ними никого, но вот после APC... Онкодрайвер не случился? Онкодрайвер из тех, мы исследовали. Ранний онкосупрессор случился. Да, случился. И поздний онкосупрессор. Они одинаковые с точки зрения прогноза. Они практически неразличимы. И если бы мы делали ИГХ P53, мы бы это тоже увидели. Просто для нас это была бы единая, как бы мы не разделяли бы их. Но с клинической точки зрения пока что их можно не разделять. Да? Дальше. Агрессивные красомы. Вот была индолентная красома only крас, агрессивные красомы. Это крас с кем-то. Крас с APC, крас с APC с P53, крас с P53. То есть они все агрессивны. Они вот в этом пуле плохого прогноза. И кто самый плохой? А самый плохой BRAF. Брафома. Из них почти все с коммутацией P53 в группе МСС. Вот это очень важно. Что на самом деле это очень интересная история. Потому что мы не разделяли в рамках нашего исследования. Но вообще, так сказать, в жизни я считаю, что это имеет смысл делать. Брафомы, которые просто брафомы, которые из зубчатой аденомы, браф и так далее. И брафомы, которые, так сказать, deeply invasive cancer, то, что называется. Мы сегодня будем смотреть и те, и те. То есть, когда без какого-то предшествующего инситу компонента сразу глубокая инвазия. Вот который deeply invasive, это BRAF с P53. То есть, эти опухоли различаются морфологически, различаются молекулярно, и в общем и целом я боюсь, что они различаются клинически. Просто у нас их не было такого большого количества. Мы видим, что это АТАС. С которой, да. Но ведь есть же какие-то BRAF, которые не сразу, которые есть. А вот тоже есть. Вот тоже есть. Вот они без P53. Но они есть. Вот их около там 20%, может быть, у нас там выбор, может быть, 15. МСС, без МСИ, без МСИ. BRAF мутации, но без P53. Поэтому ИГХ P53, конечно, бы добавляла к этой истории. Мы бы лучше понимали агрессивность брафом. Но в рамках исследования у нас вот эта группа с P53 утянула всю группу вниз. Ну, так как брафом чистых было мало, мы их не смогли статистически выделить, это было бессмысленно просто. Вот, этот кластер мы не выделяли. Какая у нас проблема? В принципе, если мы добавим к нашему KRAS, NRAS, BRAF, MSI только ИГХ P53, мы различим все вот эти молекулярные классы, кроме двух. У нас останется два класса, которые мы не сможем различить вот этой... Индолентные красомы. От крас с APC, да, потому что APC мы не тестируем. Да. От крас с APC мы не сможем вот эту различить от индолентных красом. Вот это вот для нас останется... APC тоже надо делать. Конечно, нам APC надо делать, чтобы, так сказать, понимать биологический потенциал. В целом То есть вот смотри, как живут индолентные красомы. Медиана общей выживаемости 105 месяцев, 106. Конечно, при том, что в 2 раза больше, чем у краса с APC 49,3. Ну, в нашей когорте, так сказать, ясно, что выборка может туда-сюда, немножко от стадии зависит и так далее. Но все равно разница что больше большая. Двухкратная. Поэтому, конечно, нам нужен APC, так сказать, и мы должны о нем знать. А кроме как НГСом это не сделать, а отечественных панелей нет сейчас на эту тему. И китайских тоже, в общем, нет. Были американские, но они недоступны из-за санкций, так сказать, они ушли с российского рынка. Вот, в общем, с этим мы разберемся. Значит. И если сейчас мы сделаем, понятно, что эти 10 кластеров, из которых половина одинаково текут, в общем, это не очень, так сказать, важная вещь. Поэтому мы решили, и вот Никита Бурлов это сделал, это была его идея, так сказать, абсолютно естественный ход, что если мы объединим only APC и only CRAS в группе МСС, так сказать, в одну, в хороший прогноз, дальше брафомы выделим отдельно, потому что у них плохой, а все остальные группы, так сказать, в интермедиат, да, то мы получим здоровскую разбивку. Фактически у нас есть only APC, то есть это группа all negative, без P53, да, по ИГХ будет, и only CRAS. Значит, у нас будут все остальные и брафомы. В общем-то, вот эта классификация оказалась настолько стабильной с клинической точки зрения, что она не зависит от стадии, всегда серая хуже всех, хотя в левой половине, так сказать, брафомы за счет того, что некоторые без P53 сюда вот прижимаются, а только all negative и only CRAS, так сказать, вот они как бы сильно лучше остальных.
в правой половине брафомы уходят вниз резко, как водораздел, потому что сюда попали все с P53 мутанты. Здесь-то есть брафомы без P53, они слева в основном. Справа все брафомы P53 мутанты, это мы видим в клинике. У нас брафомы слева могут давать метастазы в печени, и они хорошо живут. Правые это канцероматоз брюшины, мы это прекрасно видим, даже без всякой ИГХ в общем. То есть это полностью совпадает. В прямой кишке, так сказать, разница немножечко похуже, чем в правой половине, но это не зависит. И в четвертой стадии, и в первой, и второй будет одинаково. И сторона поражения накладывает свои нюансы, но в целом глобально вот такое разбиение, так сказать, для нас сохраняется. Поэтому в общем и целом, так сказать, сейчас, конечно, мы с Никитой будем валидировать добавление ИГХ вот в такую суррогатную, как бы клинически значимую панель. Если кластеризация, также разобьет их, так сказать, да, вот часто мы из больших кластеров объединяем их, а вот когда мы уберем все данные, оставим только эти. Посмотрим, что будет. Никита, вот смотри. Я понимаю, что мы всегда для врачей, врачи хорошо считают до 3. До 4 они уже считают. Вот тут 3 есть. Считают хуже, а до 3 считают неплохо. Но вот все-таки, да, вот где мы вернемся назад. Предыдущий. Я хочу понимать, как клиницист, откуда эта гадость взялась, как она развивается, какие у меня могут быть точки приложения. Конечно. То есть, если я могу по конечному продукту, который вы сделали, представить себе всю траекторию, я с тобой полностью согласен. То это для меня может быть более важно, чем взять все и упростить в 3 группы. Конечно. Я с тобой 3 группы я и так могу упростить. Естественно. Я могу КТ посмотреть, и я у КТ плюс молекулярку, и я все пойму. Поэтому упрощать мы не будем. Приблизительно пойму. И мы будем разбирать сейчас эти группы в МСС. Мы в том или ином виде сейчас поговорим. Возьмем для начала пациента из нашей когорты эндолентной, которая, так сказать, в исследованиях крупных характеризуется микростабильным раком, геномно-стабильным, да, то есть у которого мало мутаций, так сказать, и в нашем исследовании, это в рутинной практике, это группа OnlyCRAS. То есть вот про эту опухоль, которую мы сейчас будем смотреть, мы точно знаем, что у нее нет никаких мутаций, кроме мутации гена КРАС, то есть ни в APC, ни в P53, там даже не в 5.3K, в общем, ничего, так сказать, не обнаружено. Давай я попробую сейчас для себя повторить. Значит, это больной, у которого ВНТ-зависимый путь стволовой клетки отключился, и появилась какая-то активация онкосупрессора, но не APC-гена. То есть у него все равно развился полип. У него этот полип в дальнейшем трансформировался в аденокарциному, то есть из аденомы это стало аденокарциномой, но у него не было мутации белка, гена, затем белка APC, соответственно, была какая-то другая мутация, но КРАС появился. Да. И у нас появилось именно вот эту группу мы называем OnlyCRAS. Да. То есть без мутации APC. Именно в самом APC, да, но при этом ВНТ путь активирован. Значит, вот и здесь надо, так сказать, что вот есть 2 очень важных соображения. Соображение первое, что у нас есть, так сказать, как бы 3 группы признаков. Одни признаки именно агрессивного биологического течения, они берутся из клинических исследований. Да, это вот признаки НССН, периневральной инвазии, тумор-беддинг, так сказать, прорастание сероза и так далее, врастание в соседний орган. И они как бы валидированы хорошо. Там венозная инвазия, вот, то есть васкулярная в целом. Есть признаки, которые являются индустриальным стандартом. Долгое время тумор-беддинг, кстати, был индустриальным стандартом, только недавно он вошел во все клинические рекомендации, да, где-то там в последние, может быть, 3-5 лет вот его начали активно использовать. До этого, так сказать, он был индустриальным стандартом. Тоже признаки такого агрессивного течения. Если их нет, то опухоль течет эндолентно. Но все-таки важно понимать, что подавляющее большинство признаков не валидировано никем и никогда. И, так сказать, патологи, все читали НССН, и все более-менее хорошо знают критерии признаков агрессивного течения. Вот вопрос, а если мы их не детектировали, да, то тогда опухоль выглядит как? Вот как выглядит опухоль, в которой нету
бейдинга, периневральной инвазии, васкулярной инвазии, эмболов в лимфатических щелях, прорастания серозной оболочки. Ведь это же все, в ней этого нет. А тогда какой рецепт супа у нас? Мы пока перечислили, что в суп не класть. А класть-то в него что? То есть как она выглядит? И мы неизбежно будем говорить о признаках, которые каждый патонатом накапливает, так сказать, в течение своей профессиональной деятельности. Да, вот третий класс признаков, то, что я называю приемчики. Вот те приемчики, которые каждый накапливает для того, чтобы определить в том числе биологический потенциал опухоли. И я попытаюсь, так сказать, описать невалидными признаками биологический потенциал клинически индолентной опухоли. Вот. И это как раз будет вот на твой вопрос, да, так сказать, покажи, как выглядит ДНК, РНК, то есть вот как ее описать, чем она характеризуется. И это достаточно как бы занятная такая деятельность. Что обращает на себя внимание вот как общая характеристика с птичьего полета у этой опухоли? У нее все-таки достаточно четкий фронт инвазии, да? Вокруг него нет с птичьего полета какой-то выраженной, как бы то, что можно было бы так в кавычках назвать фиброзной псевдокапсулой, какой-то миофибробластической. То есть вот в зонах мышечной инвазии, во-первых, четкий контур и, так сказать, очень узкая фиброзная полоска на всем протяжении, и она вот, более-менее одинаковая вся. Да, она, так сказать, состоит из грязных некрозов, эмуцинозных зон, это все, в общем, в том или ином виде у нее есть, и для крас это характерно, и наличие эмуцинозных зон, и наличие грязных некрозов, но в общем и целом она, более-менее одинаковая во все стороны. И вот этот вот критерий как раз гомогенности опухоли, да, он и был в целом ряде работ, целым рядом авторов, так сказать, постулирован как признаки морфологической индолентности. То есть, когда она вся выглядит, пускай даже она состоит из зон немножечко разных, что вот и вправду есть зоны с грязным некрозом, с погибающими патическими клетками, с антеральной дифференцировкой вот здесь, а здесь, соответственно, у нас по соседству есть клетки, которые активно продуцируют муцин, и, так сказать, вот, которые имеют перстневидную морфологию, да, как бы коловидные клетки выглядят, вот они, например, то есть с продукцией муцина. Но в целом, так сказать, они все перемешаны между собой, интеральные и бакаловидные, так сказать, они, в общем, друг к другу к боку, то есть она вся диффузно одинаковая, с четким контуром. Вот это вот относительно индолентный вариант по-настоящему, и молекулярно, и морфологически. То есть в ней не наблюдается какой-то колоссальной гетерогенности, и фронт инвазии ее состоит просто из маленьких таких же структур, качественно не отличающихся, как большие, так сказать, по соседству. Просто они еще не выросли, так сказать, в месте, где она эту инвазию осуществляет. Вот это вот такой портрет, так сказать, идеализированный, очень хорошего случая, молекулярно, генетически и фенотипически индолентного. И мы видим, что, посмотрите на ее строму. Мало фибробластов-то. Мало фибробластов. Вот почти нет. Это хорошо? Это очень хорошо. Что их, так сказать, вот здесь тоже. Преобладают коллагеновые волокна. Вот по площади, вот как в люминальном раке молочной железы. Вот это вот, так сказать, да, она не такая розовая, как в раке молочной железы люминальном. Все-таки, колоректальный рак побыстрее растет, судя по всему, так сказать, вот по количеству делений в единицу времени и так далее. Поэтому там такой прям идеалистической картины, как в РМЖ, нет. Но если мы посмотрим вот на эти тонкости, вот на эти нюансы, как площадь коллагена во фронте инвазии по сравнению с площадью, занятой фибробластами, то, конечно, здесь коллаген преобладает. Потому что там, где у нас тумор Бейден, где почкование фронта инвазии, где всякие там сосудистые инвазии мы наблюдаем и так далее, вот мы сейчас обратим внимание, будет строма совершенно другая. Поэтому вот это такие признаки. Другой вопрос, что у нас нет, вот это пока нерешенный вопрос, у нас нет хороших иммуногистохимических признаков вот этих раково-ассоциированных фибробластов из индолентной стромы, да, от индолентного микроокружения. Вот это вот проблема. То есть мы понимаем, что, скорее всего, здесь не активирован путь трансформирующего фактора роста, вот этого TGF-бета, да, но у нас нету маркера. Мы пытались использовать гладкомышечный актин, так сказать, например, как интенсивность именно миофибробластического фенотипа. Это не работает. Гладкомышечного актина будет много в этих фибробластах, потому что они все миофибробласты. Но, условно говоря, миофибробласты будут делиться на активные и неактивные, и вот это неактивные, но вот какой-то белок
который говорит об их индолентности, он в настоящее время в рутинном иммунохимическом исследовании отсутствует. Он, конечно, есть там какие-то иммунофлуоресцентные антитела. Вот немножечко как бы такой более активный, да, участок здесь. Но в целом это индолентная строма. И у нас, кроме глаза, соотнести ее с коллагеном, понять, что здесь очень мало тумор-инфильтрирующих лимфоцитов и так далее, мы, в общем, больше не можем сделать ничего. Вот, поэтому, так сказать, это вот такой для меня морфологический признак с птичьего полета, четкий контур, так сказать, узкая полоска миофибробластической стромы, где коллагеновые волокна преобладают над миофибробластами, и то, что крайне слабая внутриопухолевая гетерогенность. Давайте теперь посмотрим, так сказать, для примера случай, в котором только APC у нас. Он доподлинно известно, что был на фоне тубуловилезной аденомы. Я сейчас не знаю, достоверные структуры ее сохранились в этом препарате или нет. Так сказать, это я не уверен, что можно считать тубуловилезной аденомой, но они просто есть в этой опухоли. Да, здесь, скорее всего, все, где в слизистую карциному проросла. Когда карцинома как бы вторично прорастает в слизистую оболочку, в аденому растет, не всегда их можно достоверно разделить. Вот. Но она все равно, вот если мы на очевидно карциномную часть посмотрим, мы увидим те же самые характеристики. Она абсолютно монотонна и гомогенна, она одинаковая во все стороны. С точки зрения клеток цитологически мы тоже это увидим. У нее узкий ободок, так сказать, вокруг миофибробластической стромы. Посмотрим на самый фронт инвазии, и мы обнаружим, что здесь площадь, как бы занимаемая коллагеном, одинаковая, больше, чем площадь фибробластов, и фибробласты, их ядра, как в десмоидном фиброматозе, да, повторяют коллагеновые волокна. То есть, как бы это фибробластическая строма, которая продуцирует межклеточный матрикс. Потому что, когда мы видим активированный миофибробласт, это как культура клеток. Они звездчатой формы даже уже на гематоксилиниазине. Видны при этом грубые методики. В разные стороны пересекаются. Так сказать. Их ядра никак не зависят от коллагена. В общем, сейчас мы увидим эти морфологические признаки. И даже то, что вот здесь есть какой-то участок, да, вот где инвазия продолжается, это не почкование фронта инвазии, это очень крупные кластеры. Их даже неправильно было бы называть недифференцированными клеточными кластерами, потому что они абсолютно такие же, как и здесь опухоль, то есть это не признак какого-то агрессивного течения. Вот это вот такой прототип как бы индолентных опухолей, где хорошо совпадает морфологическая структура с молекулярной структурой. Вот. И, в общем, сейчас посмотрим, кстати, как бета-катенин экспрессируется в этой опухоли, да, потому что бета-катенин же в результате активации БНТ-каскада транслоцируется в ядро, так сказать, а здесь APC-мутация детектированная, то есть все по классике. Но вот мы видим, что в части опухолевых клеток бета-катенин на самом деле транслоцировался в ядро. Почему мы не можем этот тест рутинно использовать, да, эффективно? Потому что наши антитела, это клон-зависимая история, но вот особенно клон, который здесь применялся, они были исходно получены для окраски мембранной фракции бета-катенина. И проблема заключается в том, что даже когда ВНТ-зависимый путь активируется, вот это на картинках, когда, условно говоря, авторы в статье рисуют схему, то у них тогда либо бета-катенин сидит под мембраной в комплексе с екатгерином, да, и, так сказать, выполняет роль в позиционном кодировании, ингибировании, межклеточных контактах и так далее, либо он отрывается от связи с екатгерином при активации ВНТ-каскада, при мутации APC, соответственно, уходит в ядро и какую-то трансляционную программу пропролиферативную активирует, да, циклин D1 экспрессируется, МИК и так далее. Но в реальной жизни это совершенно не так. В реальной жизни основной пул бета-катенина, даже при активации БНТ-каскада, при мутации APC и так далее, все равно остается под мембраной в связи с екатгерином. Но какая-то часть экспортируется из-под мембраны, уходит в цитоплазму, транслоцируется в ядро, и фактически мы вынуждены разглядывать ядра, да, вот эти темные, на фоне более интенсивной окрашенной подмембранной фракции бета-катенина. Поэтому, конечно, иммуногистохимически это не очень делается. С одной стороны, смысла нет. Все равно нас интересует BRAF, MSI, во всех остальных ВНТ-каскад активирован. Но с другой стороны, если мы хотим что-то проиллюстрировать, да, то вот это
функциональные последствия мутации APC, да? Активации ВНТ-каскада. Вот здесь бета-катенин ушел в ядро, ну, фактически вот в этой инвазивной части. И, что самое важное для меня, последнее, что одинаково, что вот здесь, что во фронте инвазии. Разницы нет никакой. Вот когда мы будем видеть почкование фронта инвазии, если мы сделаем то же самое, мы в почках увидим значительно более интенсивную долю клеток с транслокацией бета-катенина в ядро, чем, так сказать, ну, не во фронте инвазии, чем в основной опухоли. А вот в таких индолентных опухолях во все стороны картина одинаковая. Нету вот этого градиента, да, так сказать, к агрессивному фронту инвазии. Вот это важно. То есть, как можно этот тест, так сказать, косвенно использовать, если, ну, есть желание, там, так сказать, его для каких-то работ. Вот здесь тоже огромная доля транслокации бета-катенина в ядро, которую, так сказать, не очень ярко бросается в глаза, потому что подмембранная фракция сохранилась, но она вообще подслизистый. Вот этот компонент, он подслизистый. Вон. Ты мне скажи, пожалуйста. Да. Когда мы говорим о левой половине колоректального рака, вот этих 80% больных, которые не МСА-ассоциированные, которые не развились из зубчатой аденомы, не развились из там либо-инвейзив канцер, да, вот тех редких случаев, мы знаем, что ВНТ-каскад активирован всегда. Либо APC, либо... Нет, подожди, у нас есть еще все-таки only BRAF, да? То есть... Подожди, only BRAF второй. Да. Значит, мы говорим об... Да, то есть, когда мы МСА и BRAF выкидываем, да, то, так сказать, во всех остальных тем или иным способом ВНТ-каскад активируется. Да. Мы APC как можем посмотреть? Мы можем APC посмотреть, к сожалению, только молекулярным методом, так сказать, методом секвенирования, причем ген довольно большой, и поэтому, к сожалению, большинство панелей, которые в мире вообще продаются для таргетного секвенирования, они покрывают его целиком. У нас нет какого-то иммуногистохимического клона, который вот, может, к сожалению, нет. APC мутированные опухоли. Вот, к сожалению, так сказать, нет. Хотя, конечно, надо поискать, наверняка какие-то антитела к APC есть, но... Потому что бета-катенин, вот так вот ты вот сейчас показываешь, да, это его, он паршивенький. Да, он паршивенький. Он паршивенький. Для интерпретации не годится. Тогда другой с тобой попробуем. Бета-катенин, когда он транслоцируется в ядро, он приводит к активации каких-то других белков. Вот ты там упомянул циклин D1, да. Еще что-то я забыл сейчас что. ЦМИК. У нас на ЦМИК и на циклин D1 есть антитела. Есть. Может быть, стоит ими окрашивать? Значит, в норме. Ты мне скажи, согласен. Без мутации APC, либо его соседей, друзей, будет циклин D1 гиперэкспрессия или не будет? Или здесь нет пути гиперэкспрессии? Циклин D1. Давай посмотрим. У меня есть несколько образцов как раз на эту тему. Я сейчас посмотрю, к каким они относятся. Вот есть OnlyCRAS. Да? Есть образец, еще один образец OnlyCRAS. Давай, так сказать, его поглядим. Значит, что мы видим в нем? Ну, характеристики... Почему? Да, сейчас посмотрим. Зачем мне это нужно? Вот смотри, вот у нас есть 3 паттерна, когда мы имеем активированный ВНТ-каскад. Первый паттерн. APC CRAS Double Hit. Мутированный. Второй паттерн. Только APC, но нет краса. Левая половина. APC да, крас нет. Здесь там будет важен P53, потому что он ухудшает. Да. Но так или иначе, когда мы имеем вот этот вариант, мы думаем о том, что будет работать анти-EGFR терапия в комбинации с химиотерапией. И здесь нам надо понять, насколько хорошо будет работать анти-EGFR терапия по сочетанию наличия, отсутствия, по сочетанию P53, да, насколько P53 ухудшает чувствительность к анти-EGFR терапии. Но вот этого мы не знаем. Этих исследований еще не проводилось. Это надо проверить. Да, это надо будет проверять, конечно. Надо проверить, полезть в литературу и посмотреть, насколько P53 активация у больных без крас, но с активацией ВНТ с помощью APC, насколько это ухудшает чувствительность терапии. Есть отдельные больные, их очень немного, у которых
Есть фантастический ответ на EGFR, анти-EGFR-терапию моноклональными антителами, даже иногда в монорежиме. Ведь первые работы по анти-EGFR-терапии, они же были в монорежиме, моноклональные антитела, цитуксимаб и панитумумаб, у больных, которые были рефрактарны ко всему. Да? Значит, это второй момент. И третий момент, это больные, у которых есть только КРАС, но нет APC. Да? То есть у нас есть активированный КРАС, но активация БНТ-каскада происходит не за счет APC. Это больные индолентные. То есть это прогностический маркер. Он не предиктивный, а прогностический. То есть нам нужно каким-то образом научиться смотреть активацию БНТ-пути APC путем или не APC путем. Потому что КРАС мы и так смотрим. Да, КРАС мы и так смотрим. Как КРАС мы и так смотрим. А вот активацию БНТ-каскада APC или не APC мы не смотрим. А нам это важно, возможно, с точки зрения предиктивной, а возможно, с точки зрения прогностической. Значит, надо подумать, если бета-катенин, который, казалось бы, является ключевым белком во всей этой истории, и его транслокация... В силу того, что у него несколько фракций в клетке, то мы не можем не оптимален. Потому что у нас нет антител только к ядерной фракции. Точно. Вот на самом деле для эстрогенов просто это же ведь мы видим здесь историю человечества, потому что для эстрогеновые рецепторы точно так же, как бета-катенин, один и тот же эстрогеновый рецептор, прям физически одна и та же молекула, может находиться в мембране клетки молочной железы и рака молочной в мембране. Она активирует G-белки и быстрые реакции, которые происходят за минуты, десятки минут. И эта же самая молекула может находиться в цитоплазме, и, соответственно, связываться уже с растворимым эстрогеном и транслоцироваться в ядро, работать как транскрипционный фактор. Они отличаются исключительно конформацией своей трехмерной. Они не отличаются аминокислотной последовательностью. Это одни и те же эстрогеновые рецепторы. И мембранные фракции, и ядерные. И более того, он еще... Нет, мембранные, цитоплазматические и ядерные. Да. Все три это одна аминокислотная последовательность. Но разная трехмерная структура. И, соответственно, антитела, которые получало человечество для определения эстрогенового рецептора, так оказалось, что мембранная фракция нас не интересовала, цитоплазматическая фракция нас не интересовала, нас интересовала та, которая уже с эстрогеном ушла в ядро, а без эстрогена она в ядро не уходит, то есть связана с эстрогеном, ушедшая в ядро. Потому что это говорит о том, что он функционирует как трансcriпционный фактор. И поэтому, когда шла селекция клонов антител гибридом, отбирали только те, которые видели трехмерную структуру, ушедшую в ядро, связанную с эстрогеном. И поэтому мы видим только ядерную реакцию эстрогена. При том, что в этот же момент его не меньше в цитоплазме и не меньше на мембране. Почему бета-катенин такого нет? Потому что его отбирали исключительно как подмембранную фракцию. Антитела, клоны не знали, что он транслоцируется в ядро. Когда делали антитела, это было довольно давно. Отбирали клоны, которые видят хорошо подмембранную фракцию. Потом выяснилось, что он при мутациях, в каких-то опухолях, но при мутации-то он весь уходит в ядро, там попроще. А при функциональной активации не весь, а условно говоря 15%, 20%. И вот тут возникла проблема, потому что если мы будем изучать, например, сольную псевдопапиллярную опухоль, где мутация бета-катенина является драйверным событием, там-то мы не увидим мембранной фракции, мы в карциноиде увидим мембранную выраженную реакцию бета-катенина, а в солидной псевдопапиллярной опухоли, которая похожа на карциноид, чем-то морфологически, особенно в биопсии, как их различить иммуногистохимически по бета-катенину, мы увидим, что он весь из-под мембраны ушел в цитоплазму и ядро. И вот это у нас мы вообще одним маркером. Сейчас можем карциноиды от сольной псевдопапиллярной различать одним бета-катенином. Потому что там мутация затрагивает весь бета-катенин, он уходит весь в цитоплазматическую ядерную фракцию и под мембраной не остается. А в колоректальном раке мы видим функциональные изменения, когда только небольшой пул подмембранного клона уходит в ядро. Что обращать внимание в этом случае? Что у него различается вот эта муцинозная часть и тубулярная часть аденокарцинома. И тут, конечно, начинаются уже некоторые, тонкости с точки зрения определения формального и неформального агрессивных черт. Но если мы посмотрим с птичьего полета, то мы видим, что вот эта муцинозная часть, она окружена розовым. Это мышечная оболочка, да, это мышечная инвазия, этой опухоли. А вот часть тубулярная, сейчас мы ее немножечко приблизим, здесь уже у нее, какой-то синий набалдашник.
так сказать, на ней. Да, вот это розовая строма, как фибробластическая, а вот это какой-то синий набалдашник на ней. И, соответственно, вот здесь, так сказать, что-то синее есть. И вот тут, конечно, я сейчас, так сказать, попытаюсь показать тонкую разницу между формальными критериями, которые, конечно, мы не должны нарушать, потому что стандартизация наше все, и как бы биологической сутью процесса. Потому что если мы знаем, что клональная гетерогенность закладывается на ранних этапах, а здесь тоже вот эта карцинома из тубуловилезной аденомы возникла, так сказать, и там есть участки другие, мне просто этот нужен был, где, так сказать, тубуловилезная аденома прям по-настоящему много еще сохранилось. Вот. И мы знаем, что гетерогенность, то мы как бы, если мы знаем, что она исходно гетерогенна, мы должны как бы компоненты, получается, вот сущностно, не с точки зрения стандартизации, это невозможно, а с точки зрения понимания биологии, рассматривать отдельно. То есть мы, условно говоря, понимаем, что вот это свой клон, да, и у него, так сказать, свои черты, а вот это свой клон. И, условно говоря, относительно тубулярного клона фронт инвазии у нас длится вот так, да, относительно тубулярного клона фронт инвазии вот этот. А относительно всей опухоли фронт инвазии вот так рассматривается, правильно? И вот если мы будем смотреть фронт инвазии относительно клона, то мы как бы признаки уже агрессивного поведения обнаружим как минимум вот здесь, где начинается почкование фронта инвазии, так сказать, ну как минимум в виде недифференцированных клеточных кластеров, активированной миофибробластической стромы. Вот посмотри на эти миофибробласты. Ядра здесь даже не идут параллельно коллагеновым волокнам. Вот они огромные, то есть ну да, мы огромные коллагеновые волокна, а между ними опухолевые клетки, да? Опухолевые клетки, вот. Вот это вот коллагенозная, как бы это с миофибробластической стромой, но это совершенно другая строма, потому что вот эти ядра, которые уже сами по себе, как сигаретки такие, да, если тут даже сигарообразные, немножко накладка-мышечные напоминают, которые не идут по ходу, не напоминают вообще десмоид, не идут по ходу коллагеновых волокон. То есть здесь совершенно другие вот активированные миофибробласты. Вот в этой части, ну и формально, так сказать, в настоящем уже фронте инвазии всей опухоли вот здесь, вот в этом шишаре. Вот, конечно, при окрасках, вот здесь даже видны, вот виден уже беддинг, да, вот это почки, вот тут он из 2 ядер состоит, то есть это уже настоящая почка. Вот, а то, что больше 4 ядер, это уже, так сказать, недифференцированный кластер. Но, в общем, вот это уже другая фибробластическая строма. Вот давай сейчас быстро посмотрим ее бета-катенин, покрашенный правильным клоном. Значит, для того, чтобы лучше, он позволит нам немножко лучше оценить эту историю. Так, сейчас мы его развернем в нужную сторону, вот так, чтобы он был. Вот. Значит, мы видим, что у нас здесь есть почкование фронта инвазии. Вот здесь, кстати, так как бета-катенин, как панкератин, покрасил все клетки, но не покрасил мышечные, то мы четко видим, что это, ну, то есть это низкой интенсивности, беддинг он там по степеням, да, низкий степень, но он есть. Значит, и у нас здесь почка почти срезалась, вот эта зона почкования. Ну, в общем, найдем его еще. Вот здесь есть почкование фронт инвазии, да, в другом месте подрезалось. То есть вот они, вот эти мелкие кластеры из 1, 2, 3 клеток, то, что называется почкованием фронт инвазии. То есть это какие-то артефакты. То есть фактически перед нами генетически из хорошей прогностической группы онликрас карцинома, в которой мы видим исходную внутриопухолевую гетерогенность, да, которая возникла из аденомы, и в которой мы уже увидели морфологические с низкой интенсивностью признаки более агрессивного течения, уже фокусы настоящей активированной миофибробластической стромы и почкования, так сказать, фронта инвазии. Насколько вот эта низкая степень почкования фронта инвазии, ну, реально переуравнивает все. Здесь, так сказать сложно. Это лишь какой-то потенциал того, что происходят какие-то дополнительные события. Драйверные мы не нашли, да, там пассажирские какая-то комбинация, взаимодействие опухолей со стромой, еще что-то, которое говорит о том, что, в общем, скорее всего, это будет течь более агрессивно. С моей точки зрения, это еще, то есть это как бы начало процесса, да, это еще не повод для того, чтобы мы давали, так сказать, какой-то там существенный адъювант, да, вот сам по себе вот этот феномен. Но если будут какие-то другие факторы с точки зрения Т или, так сказать, там с точки зрения Н, вот, ну или еще что-то, то уже, так сказать, их можно как бы класть в копилку потенциально агрессивного течения. То есть мы видим начальные как бы этапы эволюции уже, так сказать, онли-крас варианта во что-то более. Но, конечно, у подавляющего большинства больных, как мы уже обсуждали это раньше,
удаление полное, так сказать, всего опухолевого очага, да, приводит к излечению. Что здесь еще говорит об агрессивном течении? Вот то, что мы обсуждали, что некоторые авторы предлагают ПТ3А, ПТ3Б ввести. Вот это как раз то, что ПТ3Б будет. Потому что если мы померим, насколько от мышечного слоя в жир ушел, так сказать, вот этот вот кластер, то это, соответственно, ну, он уже будет больше 3 мм, да, то есть он будет ПТ3Б. Какую еще проблему поднимает вообще в патологии, так сказать, колоректального рака вот этот препарат, вот этот конкретный пациент? Он вообще поднимает еще одну очень интересную проблему. Я вообще не собирался ее касаться, так сказать, но здесь мы ее тоже обсудим. Что есть опухолевый депозит и, так сказать, к чему он относится? Опухолевый депозит – это, условно говоря, псевдометастаз, ну, там, в лимфатический узел, но когда он пророс лимфатический сосуд, да, по пути метастазирования, просто там до узла не дотек. И поэтому его нужно в категории N оценивать, как сейчас. Когда мы видим опухолевые депозиты без метастазов в лимфатических узлах, мы их как N1C. Или, соответственно, так сказать, опухолевый депозит – это как по-старому. Я думаю, что ты помнишь еще ТНМ, когда опухолевый депозит к категории Т относили. Вот откуда взялась эта дискуссия? Когда мы опухолевые депозиты на самом деле видим, так сказать, в жировой клетчатке, да, там брыжейки, это, скорее всего, категория N. Но формально-то он уже нормальными тканями отделен от мышечной оболочки. Это уже как бы формально по современным критериям уже депозит. Это же лимфатический узел. Да, поэтому вот эта дискуссия старая. То есть в чем проблема с депозитами? Проблемы две. Что мы их относим либо к категории Т, либо к категории N, в то время как они бывают и такие, и такие. Их в категории N это только N1C. Условно говоря, нет N2C. Потому что независимо от их количества, хоть их будет 2, хоть их будет там 12, это будет одинаковый N1C. Вот это тоже две проблемы. Поэтому на самом деле, так сказать, даже какой-то прокус, да. А зачем нам это делать? Вопрос. А потому что, в чем мы сейчас убедились, да, многократно, и то, что мы уже обсуждали с Никитой, невозможно валидировать. Невозможно валидировать вот это как тумор-бэддинг. Потому что оно находится формально в середине опухоли, хотя относительно тубулярного клона это его фронт инвазии. Мы можем только вот эту зону, так сказать, рассматривать для бэддинга. Потому что невозможно валидировать, так сказать, из-за того, что жировая клетчатка может спадаться, условно говоря, при вырезке, да, в организме, так сказать, они там сантиметр, а вырезал, так сказать, оказалось 3 миллиметра, потому что она деформировался, препарат и так далее. И мы не можем валидировать, а на каком расстоянии депозит, так сказать, относить к N, а на каком расстоянии относить к T. Поэтому без исследования этого вопроса просто волюнтаристски профессиональное сообщество, да, договаривается, что вот в этот год мы в этом ТНМ относим туда, а в этот год в этом ТНМ относим туда. Без, так сказать, исследования, которое валидировало бы этот подход, ну, потому что это технически невозможно. Понимаешь, как технически мы не можем посмотреть активацию БНТ-каскада. Технически, так сказать, мы не можем, соответственно, определиться, что депозит относится к Т или к N во всех случаях. Технически, так сказать, мы не можем охарактеризовать тумор-бэддинг, потому что самая жирная почка в этом препарате выпадет из подсчета, так сказать, интенсивности бэддинга. То есть, на самом деле, мы возвращаемся к началу. Колоссальная гетерогенность колоректального рака уже на уровне аденомы. И то, что в большинстве опухолей все молекулярные события происходят уже там, а дальше идет взаимоотношение со стромой, так сказать, и с иммунным инфильтратом, вынуждает нас искать какие-то новые признаки потенциальной агрессивности даже молекулярно-индолентных опухолей, на самом деле, которые мы, так сказать, еще сейчас не знаем. И поэтому я не согласен с твоим тезисом, что мы уже сейчас почти все подсобрали, нам нужно сделать только один шаг для того, чтобы, так сказать, вот наконец все осознать. Мы не сможем это все осознать, мы должны найти какие-то признаки канцероассоциированных КАПов, канцероассоциированных фибробластов, да, то есть опухолеассоциированных фибробластов. Мы должны найти какие-то мутации в HLA, так сказать, комплексе, которые бы там с типами взаимодействия с иммунной системой бы коррелировали, или какие-то популяции лимфоцитов, которые говорили бы о, так сказать, изменении иммунной сигнатуры или еще что-то. То есть на самом деле мы еще не нашли те фенотипические, а главное, нам надо научиться. Ведь в этом-то препарате, вот так я его специально взял, потому что тут муцинозные и тубулярные фактически 50 на 50. Будет препарат, где под аденомом будет обладать муцинозный компонент,
И будет препарат у этого же рака, где будет преобладать тубулярный компонент, где, так сказать, как раз вот в зоне язвы, как вот здесь. Вот здесь уже, так сказать, изъязвление, да, вот с этой стороны преобладает тубулярный компонент, ну, при вырезке, да, в другом блоке. Что из этого пойдет на молекулярное исследование? Как мы будем учитывать гетерогенность? А сможем ли мы смотреть 3-5 препаратов, так сказать, для того, чтобы сделать комбинированный скор? Боюсь, что без искусственного интеллекта не разобраться.